не знаю. Может быть это... Нет, нет, нет. Вот это. Хотя не знаю. Вот это норма. Нет, нет. Все, больше нету. Жаль. Нет. Может но нам... нет, ой, фу, она такая миниатюрная и не подходит, и это не в тему о супер. Угу. уже завтра Новый год, надо все убрать и... О, надо посмотреть, что же меня ждет в следующем году. Колды баба, колды дед, заколдованный билет. Что меня ждет в 2016 году? О, о. Я в этом 2016, то есть в следующем 2016 году ждет большая, пребольшая популярность. И может быть к тебе с интернета, ну, то есть подруга по интернету может приехать в гости. Но это может быть только слава. Так. Так, Понятненько, шарик, шарик. Окей. Фух. О, дай-ка пошаруюсь в нете. Угу. Вот и ноутбук. Ава, ава, а? Угу. У меня ВКонтакте новое сообщение. Вау! Угу, классно. А кто это такая? Хм. Ник, у нее какой-то странный ник. Котик, странненько. Может к нам Дора едет или Кити Чешир, а может кто-то еще. Я не знаю, что может означать котик. Посмотрим. Надеюсь, это все правда. И может быть, к нам все-таки приедут в 2016 году. Первого числа. <пинг> Папам. Хм? <пинг> СМС? Что? 1 числа она приедет? Интересно. Или он, не знаю. И что, что? Настя. Настя поедет первого числа к бабушке. Ну, я хоть думаю, она меня с собой возьмет. Чего? Тут написано, что она со своей лучшей подружкой поедет. В походу Карина Бондар. У нее столько много оригинальных монстряшек. Жаль, что к нам не приедет. Хоть одна из них. Ладно, но все-таки, может быть... Все, понятно.